Сказка Азии «Ветер и сон». Страшен и могуч ветер, тих и слаб сон. Однажды ветер и сон встретились. Любил прихвастнуть ветер, и сказал он сну: «Эй, сон, открой свои сонные глаза и взгляни на меня. Нет никого сильнее меня. Я засыпаю кишлаки песком, высушиваю реки, с корнем вырываю из земли вековые деревья». А сон лениво отвечает ветру: «Не шуми, не хвастай, я сильнее тебя». Долго они спорили. Наконец надоело сну пререкаться, и сказал он ветру: «Что ты расхвастался? Зачем нам попусту ссориться? Давай лучше испытаем свою силу. Смотри, вон по дороге идет маленький мальчик и ест лепешку. Пусть каждый из нас попробует вырвать у него лепешку из рук. Так мы проверим, кто сильнее». Стал проверять свою силу ветер. Кинулся он на мальчика. Завыл, загудел, принялся бросать его из стороны в сторону. Не испугался мальчик, не выпустил из рук лепешки. Так и отпустил ветер мальчика, ничего не добившись. Пришел черед сна показать свою силу. Тихонько приблизился он к мальчику, погладил его по голове и дал ему кусок сахару. А ветер только усмехнулся и подумал: ну, если мальчишка из рук лепешку не дал мне вырвать, то кусок сахара и подавно не отдаст. Откусил мальчик сахар, сладко зевнул и заснул. Опустились у него руки, разжались пальцы, и он выронил хлеб и сахар на землю. «Кто же из нас сильнее?» – спросил у ветра сон. Склонил буйный ветер голову и проговорил только: «Друг мой, вижу, ты сильнее меня». Загудел, зашумел и умчался прочь. Так слабый сон одержал верх над могучим ветром.